السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अमली इस्लाह के मजमून के बारे में मैं गुज़श्ता दो जुमों से बयान. Последние две пятничные проповеди я посвятил освещению темы улучшения практических дел. В прошлую пятницу я рассказал об учении Хазрата Обетованного Мессии мир ему, объясняя его учение в виде вопросов и ответов. Или, другими словами, я рассказал о том, о чем сообщил нам Хазрат Обетованный Мессия мир ему в виде вопросов и ответов на тему о том, что мы делаем и что мы должны делать. Но наше практическое исправление в делах не ограничивается только этими несколькими делами, поскольку исламское учение содержит в себе неисчислимые аспекты и неисчислимые повеления, которые даровал нам Священный Коран. Поэтому Хазрат Обетованный Мессия мир ему в своем учении ради нашего исправления четко и ясно сказал: «Я говорю истину, тот человек, который не следует даже одному повелению из 700 повелений Священного Корана, своими руками закрывает для себя дверь спасения». Так что для нас это является моментом страха, и мы должны совершать каждый шаг, глубоко подумав и размышляя. Как я уже сказал в предыдущей пятничной проповеди, цель прихода Обетованного Мессии мир ему заключалась в том, чтобы установить над нами власть Священного Корана и сохранить ее, и чтобы мы последовали прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И для того, чтобы достичь этой цели, Он снова и снова обращал наше внимание на это. Если мы честно проанализируем себя, то, как я уже сказал, мы увидим,
что исправление наших практических дел продолжается несколько дней после того, как мы услышали слова обетованного Мессии мир ему. А затем мы снова начинаем идти по тому же самому пути, по которому мы уже шли. В прошлой пятничной проповеди я в качестве примера привел игрушку «Чертенок из табакерки». Когда открывается крышка, чертенок выпрыгивает, а когда она закрывается, он исчезает в коробке. Также и увещевание, до тех пор, пока продолжается увещевание на какую-то тему, оно оказывает влияние на большинство людей. Но когда заканчивается увещевание, пружина пороков еще раз выталкивает еще один порок. Под влиянием проповеди чертенок пороков остается внутри. И многие искренние мусульмане Ахмади, услышав предыдущую проповедь, написали мне: «Мы стараемся и молимся, и вы тоже молитесь за нас, чтобы чертенок пороков продолжал оставаться в коробке, в которой он был закрыт под влиянием вашей проповеди». Как бы то ни было, нам нужно подумать о том, почему чертенок пороков хочет выпрыгивать снова и снова. Любую вещь можно исправить или попытаться использовать различные методы ее исправления только после того, как мы узнаем ее причины. Если не устранить причину, то после временного исправления порок вернется еще раз. Когда я размышлял над этой темой и много читал, я нашел анализ Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, на эту тему. Особенностью выступлений и писаний Хазрата обетованного реформатора является то, что он задает вопрос и потом дает на него ответ, приводя различные примеры. То, как он дает ответы на различные вопросы в свете священного Корана, используя хадисы и слова Хазрата обетованного Мессии мир ему, нельзя увидеть больше ни у кого. Поэтому я подумал, что я расскажу о причинах того, почему пороки появляются снова и снова, используя пятничные проповеди Хазрата обетованного реформатора. Самым первым препятствием на пути исправления наших действий является определение людьми того, какой грех является большим и какой маленьким. То есть люди, услышав слова некоторых богословов и под их влиянием, сами принимают решение о том, какие грехи являются большими и какие маленькими. И это является препятствием на пути улучшения наших практических дел. И из-за этого у человека появляется смелость совершать грех, и он не придает никакого значения опасности пороков и совершения грехов. И он начинает считать, что если он совершит какой-то маленький грех, то ничего плохого в этом нет, и никакого большого наказания за это не будет. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: если кто-то заболел, независимо от того, серьезное это заболевание или несерьезное, но ему не дается лекарство от этой болезни, и он не готов испытать ради исцеления боль, например, боль от укола, то больной не может выздороветь. Когда на лице у человека появляется пятно, то он начинает беспокоиться, чтобы не случилось так, чтобы оно росло, и все лицо стало черным. Также и на сердце тоже появляется черное пятно от греха. И маленькие грехи
очень легко становятся большими грехами. Маленькие грехи являются тем маленьким черным пятном, которое в конце концов делает все лицо черным. Так что надо всегда помнить, что человек никогда не должен считать никакой грех маленьким, потому что когда появляется мысль, что какой-то грех является незначительным, то семя греха не исчезает. И при определенных обстоятельствах маленькие грехи становятся большими. Так что всем нам необходимо проанализировать свое состояние. Всевышний Аллах установил наказание за каждый маленький и каждый большой грех. Затем мы видим, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в разное время разным людям дает разное определение того, что для них является большим и маленьким добром, и что для них является большим и маленьким грехом. Иногда случалось такое, что когда его спрашивали, что является наибольшим благом, он отвечал: служение родителям является наибольшим благом. А когда кто-то другой спросил его, что является наибольшим благом, он ответил: совершение молитвы тахаджуд. А когда еще кто-то спросил его, что для меня является наибольшим благом, то он ответил ему: для тебя наибольшим благом является принять участие в джихаде. Это доказывает, что для разных людей при разных обстоятельствах большое благо бывает разным. Время от времени нас обвиняют в том, что мы не совершаем джихада. Во времена святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда со всех сторон на ислам нападали с мечом, самым большим благом являлся джихад, сражение с мечом для защиты ислама. Аллах объявляет, что если какой-то человек не принимает в нем участие без какой-то уважительной причины, то он становится заслуживающим наказания. А о времени обетованного Мессии, мир ему, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что обетованный Мессия, мир ему, отменит религиозные войны, потому что методы нападений на ислам изменятся. И на ислам, как религию, не будут совершаться нападения мечом, а нападки будут совершаться посредством литературы, печатных изданий и всех других средств массовой информации, и поэтому обетованный Мессия, мир ему, и его община будут отвечать на эти нападки тем же самым оружием, с которым нападают на них. И имея это в виду, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих стихотворений сказал: «Для религии теперь запрещены войны и вооруженная борьба». Это означает, что сражение с мечом, которое когда-то было дозволено, более того, необходимо в то время, когда враги ислама хотели покончить с ним мечом. А теперь, когда это перестало быть благом, и более того, запрещено до тех пор, пока против ислама не поднимается меч. То есть до того времени, когда враги ислама не поднимают против ислама оружие. И теперь благом и дозволенным джихадом, то есть усердием на пути Аллаха, является распространение учения священного Корана, то есть джихад знанием. Джихад, то есть усердие по распространению прекрасного учения ислама посредством печатных изданий, литературы и различных средств массовой информации. И если кто-то из нас по причине малого знания или по какой-то другой причине не может принимать участие в джихаде знанием, то для него существует джихад совершения финансовых пожертвований для издания литературы и других вещей, необходимых для осуществления проповедования. Но если совершающий такой джихад не выполняет своих обязанностей в отношении своих детей и жены и не заботится о них должным образом,
то для него наибольшим благом является не этот джихад, а выполнение своих обязанностей, которые являются для него обязательными. И если он лишает своих детей их права и не обращает внимания на их образование и оставляет их лишенными образования, то это делает его грешником. Несмотря на важность джихада, как я уже сказал, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, кому-то сказал, что наибольшим благом для него является служение своим родителям. Это означает, что для разных людей, в зависимости от их обстоятельств, наибольшим благом могут быть разные дела. Мы также видим, что расходование денег на дурные дела является тем грехом, который запрещен. В наше время существуют различные азартные игры, например, автоматы с различными играми. И есть люди, которые очень любят лотереи, и есть люди, которые играют в азартные игры. Но при этом они никому не лгут, они никому не причиняют зла, никого не убивают, потому что считают это большими грехами. Но расходование денег на дурные дела и трата денег на азартные игры они не считают дурным делом. Но этот человек, уже знающий, что другие дела являются большими грехами, должен понять, что расходовать деньги на азартные игры также является большим грехом. Затем мы видим, что какая-то женщина не одевается скромно и не беспокоится о своем хиджабе и выходит из дома с непокрытой головой, несмотря на то, что она является мусульманкой Ахмади. Она ходит по улицам без хиджаба, без шарфа, без чадры и одевает облегающие одежды, подчеркивающие ее фигуру. Но когда ей говорится о том, что надо сделать финансовые пожертвования на какое-то благотворительное дело, то она делает это с открытым сердцем, и при этом она очень ненавидит ложь и проявляет отвращение к ней. Но для такой женщины наибольшим благом является не совершение финансовых пожертвований или ненависти ко лжи, а наибольшим благом для нее является следование повелению священного Корана о том, чтобы одеваться в скромные одежды и заботиться о своем хиджабе. Значит, то, на что она не обращала внимания, считая это маленьким благом, будет подталкивать ее к совершению большого греха. То есть, определение того, что является благом и что является грехом, соответствует обстоятельствам каждого человека. И при разных обстоятельствах одни и те же дела для разных людей могут быть добром или злом. Так что до тех пор, пока человек думает, что такой-то порок является большим, а такой-то маленьким, и такое-то доброе дело большим, а такое-то маленьким, он не может спасти себя от пороков и не может совершать добрые дела. Мы всегда должны иметь в виду то, что большими грехами для человека являются те грехи, от совершения которых он не может отказаться. И поскольку это становится его привычкой, то ему бывает трудно избавиться от них. И наибольшим благом для человека являются те благие дела, совершать которые ему трудно. Многие плохие дела для одного человека являются большими, а для другого маленькими. И многие добрые дела для одного человека являются большими, а для другого маленькими. Так что если мы хотим исправить свои практические дела, мы должны изгнать из своих сердец мысль о том, что есть большие и маленькие грехи. Например, считается, что прелюбодеяние является большим грехом, убийство является большим грехом, воровство является большим грехом, злословие является большим грехом. И по сравнению с этими грехами,
все другие грехи считаются маленькими грехами. Необходимо изгнать из своего сердца такие мысли. И необходимо изгнать из своего сердца мысли о том, что пост является большим благом, что уплата заката является большим благом, что хадж, совершение паломничества, является большим благом, а все другие благие дела по сравнению с ними являются меньшим благом, как обычно думают большинство мусульман. Если мы не изгоняем такие мысли из своих сердец, тогда наши практические дела, связанные с верой, становятся слабыми. И эти практические дела станут прочными тогда, когда мы будем помнить о словах обетованного Мессии мир ему о том, что тот человек, который не следует даже одному повелению из 700 повелений Священного Корана, своими руками закрывает для себя дверь спасения. Так что мы не должны думать, подобно другим людям, что одни благие дела являются большими, а другие маленькими. Их преувеличение в этом деле выражается в том, что можно понять на примере поста, который они считают самым большим благом, но при этом они не придают важности совершению коллективной молитвы. Для них пост является очень важным, и они регулярно его держат, в то время как тот человек, для которого уплата заката является обязательной, старается уклониться от этого, но при этом он обязательно будет держать пост, потому что в его понимании, если он не будет держать пост, то это будет очень большим грехом. А что касается уплаты заката, то в Пакистане одно время, как обстоят дела сейчас, я не знаю, было такое положение, что с мусульман, которые имели счета в банке, в конце года брали деньги в качестве заката. Но после того, когда в 1974 году мусульман Ахмади, исполняя решение Национальной ассамблеи Пакистана и законы страны, объявили не мусульманами, с мусульман Ахмади не стали брать заката, считая их не мусульманами, и тогда некоторые мусульмане не Ахмади стали записывать себя в банковской анкете как Кадьяни или Ахмади, чтобы спасти себя от уплаты заката. Таково состояние их веры. Они называют мусульман Ахмади кафирами. Но когда речь идет о том, чтобы не платить закат с целью экономии денег, то они включают себя в число тех, кого они называют кафирами. Каково положение сейчас, я не знаю, но раньше было так. Когда они определяют, что является добром и злом, они не смотрят на то, что сказали Всевышний Аллах и Его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а следует мнению так называемых знатоков фикха, муфтиев и богословов. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об одном событии из жизни Хазрата, обетованного Мессии мир ему. Однажды, во время месяца Рамазан, обетованный Мессия мир ему посетил Амритсар. И в то время, когда он там находился, во время выступления он почувствовал, что у него пересохло в горле. И один из друзей предложил ему чашку чая, но он отказался. Через некоторое время обетованный Мессия мир ему снова ощутил сухость в горле. И этот друг, обеспокоенный этим, еще раз предложил ему чашку чая. Но он снова отказался, сделав знак рукой. А когда он в третий раз предложил ему чашку чая, то Хазрат, обетованный Мессия мир ему, взял ее и сделал из нее один глоток, подумав, что если он откажется ее взять, то люди подумают, что он делает это на показ и не извлекает пользу из этого момента, чтобы показать людям, что есть повеление и облегчение от Бога не держать пост во время путешествия. Он отпил один глоток, а мусульмане не Ахмади, увидев это, подняли шум, выкрикивая: «Вот видите, тот человек, который претендует на то, что он является Махди, в месяц Рамазан не держит пост». То есть, по их мнению, пост настолько важен,
что его нужно держать обязательно, даже если этим нарушается повеление Всевышнего Бога. Хазрат, обетованный реформатор, рассказал, что очень высока вероятность того, что 90% из этих поднявших шум людей не совершает молитву, 99% лгут и обманывают других и грабят их имущество. Но правда является и то, что 99% их держали пост, потому что они считают соблюдение поста самым большим благом. Но они не соблюдают пост в соответствии с тем, что сказал святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В глазах Аллаха пост того, кто лжет, злословит, ругается матерными словами, является не постом, а просто голоданием. Если мы проанализируем реальное положение дел, то увидим, что большинство мусульман не соответствует этому стандарту, и они просто голодают и отказываются от питья. Но они считают это таким большим благом, которого достаточно для того, чтобы стать преуспевшими. Есть и другие благие дела, которые они считают достаточными для того, чтобы обрести прощение Бога. Такие люди не могут совершать добрые дела в этом мире и не могут определить, что является грехом и что им не является. Они сами придумали и определили, что является большими благими делами и что является маленькими благими делами, и что является большими грехами и маленькими грехами. И в результате этого, согласно тому определению, которое они сами дали, они стараются совершать большие благие дела. И они не готовы бороться с тем пороком, который они считают маленьким. И таким образом они переходят от одного порока к другому пороку. В то время как ислам объявляет большим то благо, совершать которое трудно, и большим пороком тот порок, от которого трудно избавиться. И они, то есть благо и порок, у каждого человека свои. Так что, если мы хотим улучшить свои дела, нам необходимо всегда иметь в виду, что мы должны принимать каждое благое дело и стараться избавить себя от всякого порока. И измышленные нами определения добра и зла не могут сделать нас совершающими добрые дела и удерживающимися от пороков. Иногда из-за этого человек сам причиняет себе вред тем, что он сам определяет, что является добром и что является злом. И он отказывается от некоторых пороков и от некоторых не отказывается. И он совершает некоторые благие дела и некоторые не совершает. И его необращение к некоторым добрым делам, которые, по его мнению, являются маленькими, приводит к тому, что он не совершает и другие добрые дела. Чаще всего пороки, которые кажутся незначительными, наносят такой ущерб духовности человека, который невозможно возместить. И человек становится лишенным милости, чистоты и очищения от Всевышнего Бога. Когда человек считает некоторые свои пороки маленькими, это приводит к тому, что семя порока остается в нем, и оно ждет подходящих обстоятельств и времени, и когда они наступают, порок прорастает и выходит наружу. Так что необходимо быть очень осторожными. От любого порока можно избавиться благодаря совместным усилиям. У нас есть община, и мы все вместе, как община, и каждый из нас должны приложить усилия для этого. Если каждый человек будет давать определение того, что является благом и что пороком, то один человек будет считать что-то большим пороком, а другой небольшим пороком. И может быть так, что мнение третьего человека будет отличаться от мнения этих двух людей.
И в этом случае пороки никогда не исчезнут из общества. Пороки могут исчезнуть только тогда, когда у всех мысли будут направлены в одну сторону. Например, большинством мусульман употребление мяса свинины считается самым большим грехом. Некоторые даже считают это большим грехом, чем многобожие. Поэтому каждый развратник, вор, прелюбодей, грабитель после совершения своего дела все еще называет себя мусульманином, и когда ему предлагают свинину, он говорит: «Нет, я мусульманин, и я не могу есть свинину». Причиной всего этого является то, что у мусульман появилось общее понимание того, что употребление в пищу свинины является грехом и запрещено всем. И даже те мусульмане, которые, несмотря на то, что родились и выросли здесь, в западных странах, на 99,9% испытывают отвращение к свинине. Это есть то общее чувство, которое появилось у мусульман. Так что для того, чтобы удерживаться от пороков и совершать добрые дела, необходимо в каждом члене общества пробудить то чувство, что даже самое незначительное благо является большим благом, и самый незначительный порок является большим грехом. До тех пор, пока у каждого из нас не появится такое чувство, и мы не будем прилагать усилия для этого, пороки будут оставаться в обществе, и они станут препятствием на пути исправления практических дел. Еще одним препятствием на пути улучшения практических дел является окружение человека или его способность подражать. Всевышний Аллах вложил в человеческую природу способность к подражанию, которая бывает заметна с самого детства. Ребенок подражает, поскольку это содержится в его природе. И это качество заложено в нас для нашей пользы. Но его неправильное использование может погубить человека или привести его к гибели. И благодаря этой способности к подражанию человек учится у своих родителей говорить и другим вещам. И поскольку ребенок учится у своих родителей хорошим вещам, то он становится человеком, обладающим хорошей нравственностью. Если родители являются добрыми людьми, совершающими молитву, читающими Коран, живут в атмосфере любви и испытывают отвращение ко лжи, тогда дети, находясь под их влиянием, тоже совершают благие дела. Но если в семье говорят ложь, ссорятся между собой, насмехаются над другими людьми, не заботятся о сохранении системы общины, и ребенок видит эти и другие подобные им пороки, то из-за способности подражать и под влиянием окружения он учится этим порокам. И затем, когда он выходит из своего дома, находясь в обществе своих друзей, он учится у них различным вещам. Поэтому я уже неоднократно обращал внимание родителей на то, чтобы они следили за тем, в каком обществе находятся их дети, и также родителям надо следить за тем, что смотрят их дети по телевидению и по интернету. Затем есть еще одна вещь, которая требует нашего внимания. Мы не должны думать, что воспитание ребенка начнется, когда он вырастет. Когда ребенку исполняется 2-3 года, это возраст для начала его воспитания. Как я уже сказал, ребенок у себя дома учится у своих родителей и тех, кто старше него. Он смотрит на них и подражает им.
Родители никогда не должны думать, что ребенок еще маленький и ничего не понимает. Он все понимает, и он видит каждое движение своих родителей. И все это неосознанно сохраняется в его уме. И потом наступает время, когда он начинает подражать им. Девочки, подражая своим матерям, в своих играх стараются одевать на себя такую же одежду, как и их мама. А мальчики подражают своим отцам, то есть дети будут подражать всем тем хорошим чертам и всем тем порокам, которые есть у их родителей. А когда они станут большими, и их будут учить, что эти вещи являются пороками, а эти вещи являются хорошими качествами, например, когда им скажут, что ложь является пороком, а выполнение своего обещания является хорошим делом, тогда тот ребенок, который не видел высокого уровня правдивости у своих родителей и который никогда не видел своих родителей и других, старше его людей, выполняющими свои обещания, то хотя он и поймет, что есть такое учение, что говорить ложь является грехом, и выполнение своего обещания является благим делом, но на практике он не будет этого делать, потому что у себя дома он этого не видел. Привычка у детей вырабатывается с детства, и поэтому, когда они становятся взрослыми, они не соглашаются с этим. Когда ребенок видит, что его мама проявляет лень в совершении молитвы, и когда папа приходит домой и спрашивает ее, совершила ли она молитву, а она отвечает: «Нет еще, но я прочитаю», и ребенок для себя отмечает, что это хороший ответ. И когда кто-то меня спросит, прочитал ли я свою молитву, то я также отвечу: «Нет, еще не прочитал, но я прочитаю ее». Или он слышит ответ своей мамы на этот вопрос: «Нет, я забыла», или он слышит ответ: «Да, уже прочитала», в то время как ребенок целый день был со своей мамой, и он знает, что мама не прочитала молитву. И ребенок сохраняет у себя в голове такой ответ. Также дети сохраняют у себя в памяти плохие вещи и неправильные ответы своих отцов. В этом случае оба родителя поступают очень плохо, и они направляют своих детей по неверному пути, и они посредством своих поступков учат их неправильным вещам. И когда ребенок становится большим, он делает то же самое и отвечает им своими действиями. Дурные действия соседей и друзей родителей тоже оказывают плохое влияние на детей. Если родители действительно хотят улучшения своих практических дел, то они должны следить за своим состоянием и состоянием своего потомства, чтобы они достигли высокого уровня улучшения в практических делах своих последующих поколений. И для этого очень необходимо дружить с теми людьми, чье состояние практических дел хорошее. Короче говоря, уже в детстве в человеке существует способность и привычка к подражанию, и влияние окружения тоже сохраняется в памяти. Если вы оставите ребенка в хорошем обществе, то он будет совершать хорошие дела, а если вы оставите его в плохом обществе, то он будет совершать плохие дела. И когда он, совершая плохие дела, становится взрослым и его учат: «Это плохо, не делай этого», то у них уже нет никакой власти над ним. В этом случае родители не должны жаловаться на то, что их дети испортились. Так что большой обязанностью родителей является то, чтобы сделать своих детей совершающими молитву
и своими действиями они должны сделать своих детей придерживающимся правдивости. И также посредством других своих действий они должны показать им пример высокой нравственности, чтобы их дети тоже последовали ему. Надо спасти себя от ложной клятвы, чтобы дети тоже были защищены от этого. Хазрат Обетованный Реформатор приводит в качестве примера того, какое сильное влияние на практические дела оказывает мысли, которые появляются в самом детстве, события из жизни одного сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему, который был из одной уважаемой и богатой сикхской семьи и который стал мусульманином Ахмади. Он не употреблял в пищу говядину, и его друзья подшучивали над ним, что они обязательно накормят его говядиной. Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает, что однажды он видел в гостевом доме, что этот человек бежал, а за ним бежали его друзья и кричали: «Мы обязательно накормим тебя хотя бы одним куском говядины». И он умолял их: «Ради Бога, не делайте этого». И Обетованный Реформатор рассказывает, что когда какого-то новообращенного мусульманина Ахмади насильно накормили говядиной, то ему стало так противно, что у него была рвота. И это было из-за того, что у него с самого детства было отвращение к говядине, и после того, как он вырос и стал взрослым, он все еще испытывал отвращение к говядине. Нет никакого сомнения в том, что касается вероучения, то он принял новое вероучение. Но то отвращение к говядине, которое его родители внушили ему в детстве, все еще осталось в нем. Хазрат Обетованный Реформатор говорит, что дела являются такой вещью, которая видна, и поэтому люди могут подражать им. И затем это семя начинает прорастать. А вера является такой вещью, которая невидима и скрыта внутри. Вера похожа на привитое дерево, то есть к нему прививается ветка другого дерева, и из-за этого появляется новая ветка и плоды нового вида. Это получается не само по себе, а посредством прививания. А действие подобно тому дереву, которое вырастает из семени. Семя прорастает корнями в землю, и дерево начинает расти, когда существует подходящие для этого условия. Так что дурные дела распространяются в обществе очень легко, и они распространяются, когда каждый совершает свое плохое дело и берет пример с других. То есть на распространение хороших и плохих дел очень сильно влияет общество, поэтому мы должны всегда следить за этим. Есть еще несколько препятствий на пути улучшения практических дел, о которых я расскажу позже. Пусть Всевышний Аллах даст нам способность обратить свое внимание к улучшению своих дел и дел своих детей. Сегодня пришла одна печальная новость, и после пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву по уважаемому Халиду Ахмаду Аль-Бараки из Сирии. Он был инженером, и его родители имели честь принять Ахмадият в 1986 году в поселении Хуршраб недалеко от Дамаска. После того, как его отец принес обет верности, вместе с противодействиями и угрозами ему пришлось 6 месяцев просидеть в тюрьме. Из-за смут, который сейчас происходит в Сирии, его отец дважды был заключен в тюрьму в 2012 и 2013 году. Все сестры и братья Халида Ахмада Аль-Бараки являются мусульманами Ахмади с детства. 18 сентября 2013 года его арестовали, и с тех пор о нем не было никаких известий. А 9 декабря 2013 года его отца позвали в один из филиалов Службы безопасности армии, и там дали ему документы его сына и сообщили, что его сын умер 28 декабря 2013 года.
«Инна лилляхи ва инна илляхи роджиун». Его тело не дали его отцу. Скорее всего, он скончался в результате пыток. Многие мусульмане, и Ахмади, и не Ахмади, свидетельствуют о его праведности, богобоязненности, хорошей нравственности и религиозных знаниях. У него был необыкновенно красивый голос, которым он декламировал священный Коран. Он был мягкосердечным, сострадательным человеком, и каждое порученное ему дело он совершал с радостью и открытым сердцем. Его отличительными чертами были готовность всегда помогать другим людям, любовь к системе общины и ахмадийскому халифату. Он очень любил свою родину и своих граждан. Он был главой одной местной общины. Он был секретарем по обучению священного Корана и временно посвятившим свою жизнь служению религии. Он был муфти, регулярно совершал финансовые пожертвования. Его жена тоже мусульманка Ахмади, и у них 3 детей. Дочери Шуруб и сыну Ахмаду нет еще 6 лет. И еще один их сын, Хасамуддин, родился за несколько недель до его ареста, и он в Акфинао. На своей странице в Фейсбуке Халид Ахмад Аль-Бараки написал: «Любовь к родине является частью нашей веры. О, Владыка наш, сохрани нашу страну и избавь ее от всех бед. Сделай ее более крепкой, чем раньше, и сделай ее жителей еще более любящим Тебя. О мой Бог, соедини сердца граждан этой страны и сделай так, чтобы они любили друг друга. О мой Бог, помоги добрым людям этой страны, чтобы они всегда распространяли мир, спокойствие и благо. Дай Аллах, чтобы его молитва исполнилась в отношении его родины и вообще для всей мусульманской уммы, чтобы в них прекратилась смута». Тахир Надим Сахиб рассказывает, он часто находился в контакте с Халидом Ахмадом Аль-Бараки Сахибом посредством электронной почты. Он рассказывает, мы познакомились с ним, когда мы жили в Сирии. Он был примером искренности и скромности. Этот молодой человек был очень простым, и на его лице всегда была улыбка. В Дамаске мы жили в одном доме, который служил центром общины. И у Халида Ахмада Аль-Бараки была такая большая тяга к знаниям, что он со своим двоюродным братом часто приходил к нам, и мы беседовали с ним на темы из различных областей знаний. Какую бы книгу общины он ни находил, он читал ее с большим желанием и любовью. В библиотеке общины были старые книги и подборка журнала «Аль-Бушра. Радостная весть». Он набрал на компьютер несколько статей и цитаты из книг и отправил нам. Он помог нам в редактировании переведенных книг. Он очень сильно любил Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, и его халифат. В день Обетованного Мессии, мир ему, на спутниковом канале МТА вышла специальная программа, и, находясь под впечатлением от этой программы, он прислал нам сообщение об этом. Он записал одну касиду, духовную поэму Обетованного Мессии, мир ему, которую исполнил очень красивым голосом, наполненным болью. 1 апреля 2012 года он написал мне письмо, в конце которого описал один свой сон, который он видел в 2006 году. Он понял этот сон так, что ему будет поручено что-то очень важное, как аманат. И во сне ему было завещено придерживаться правды и не проявлять слабости. После этого сна его назначили главой одной местной общины, и он подумал, что таким образом исполнился его сон. Но во сне ему было завещено придерживаться правды и, не проявляя никакой слабости, отдать свою жизнь. И, судя по всему, он отдал свою жизнь, находясь в таком положении. Он остался верным своей вере и не позволил ей поколебаться. Да возвысит его Аллах степенями в раю. Еще один наш миссионер по имени Анджуман Парвез Сахиб, который тоже жил в Сирии, рассказывает: Халид Ахмад Аль-Бараки всегда работал с большим трудолюбием, искренностью и честностью. И он говорил: «Я так делаю потому, что я мусульманин Ахмади, и я хочу, чтобы другие люди узнали, что мусульмане Ахмади правдивые, честные, трудолюбивые и обладающие хорошей нравственностью». Он очень любил проповедовать, и он говорил: «Поскольку на работе запрещено проповедовать, то я постараюсь проявлять высокую нравственность, чтобы люди сами обратили к нам свое внимание». Он очень сильно любил свою родину, что доказывает его слова.
И он всегда учил своих друзей и коллег любви к родине, потому что это является исламским учением. И когда я произнес пятничные проповеди об обстоятельствах, сложившихся у них в стране, он сделал так, чтобы его друзья тоже смогли послушать их. И он уговаривал их, чтобы они прекратили жить жизнью, наполненной насилием, и жили как мирные граждане своей страны, от которых не исходит никакой опасности для других людей. Но мне кажется, что некоторые люди с дурной природой были настроены против него, и некоторые чиновники проявили к нему несправедливость, и по этой причине он обрел статус мученика. Да возвысит его Всевышний Аллах в раю и даст терпение и мужество его семье и его родителям. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.